Блин, теперь камеру менять придется. Итак, всем привет, с вами Юра, вы смотрите Geek Media, и да, конечно, у каждого пацана в детстве были нунчаки, но здесь игра не про карате, хотя и называется она японским словом Никодима. Это значит остров кошек. Гага опять отправляется на остров кошек, только теперь на другой. Это игра на ловкость, в которой каждый из вас будет выставлять вот такие вот столбики, связанные палочками, по-настоящему это электрические провода, на вот таком маленьком острове и вешать на них кошечек различных, вот таких вот, для того, чтобы не оказаться тем самым, кто все это дело разрушит. Игру можно играть в кооперативном или соревновательном режимах, также со специальными модулями и разными возможностями. И это очень веселая игра на ловкость рук, про которую я вам сейчас подробнее расскажу. Давайте разбираться, как играть в Никодима. Итак, у нас есть остров, в нем есть 4 зоны. Это, соответственно, зона развлекательная, зона жилая, зона ресторанная и зона культурная. Играть можно в двух режимах, либо в кооперативном, и тогда мы играем все друг за друга и строим одну такую большую конструкцию до тех пор, пока он около не упадет, и смотрим, до какого уровня нам удалось добраться. Либо мы играем в соревновательном режиме, и тогда проиграет тот, на ком все дело рухнет. Итак, что делает игрок в свой ход? В свой ход игрок берет 2 таких вот кубичка и бросает их. У него выпадают различные значения. Некоторые значения из этих совпадают по цвету с одной из локаций. Бывает джокер, и тогда игрок сможет выбрать сам себе локацию, в которой он будет ставиться. А бывает, что вот такой вот кинжальчик или кусочек копья, и тогда игрок справа от него скажет ему, куда ставиться. Но если у меня выпало вот так вот, я буду ставиться в фиолетовую зону и в какую-то любую другую. Возможно, даже в ту же самую, если я захочу. Далее после этого я должен вытащить кубик из мешочка, который скажет мне, какого цвета кабель будет соединять палочки, которые я поставлю. И мне говорят бирюзовый. Я должен взять вот из этой штуки. Чем они отличаются? Вот здесь у нас самые короткие веревочки. Вот здесь у нас веревочки подлиннее. А бирюзовые — это самые длинные веревочки. Причем наборы палочек там абсолютно разные, то есть есть и с короткими палочками, есть и короткие длинные, есть и длинные с длинными. Но мне выпал бирюзовый кубик, поэтому я буду ставиться вот этими двумя. Важные правила расстановки касаются того, что мы не должны ставить палочки сами на себя, мы не должны вылезать ничем за пределы игрового поля, мы не должны соприкасаться проводами проводов. То есть, если, например, у нас стоит вот здесь вот эта штучка, я не имею права сделать так, чтобы у меня вот эти проводочки вот здесь касались. То есть, мне надо будет как-то растягивать ее так, чтобы они не трогались. То есть, в принципе, все достаточно просто, особенно с самого начала. Вообще, в принципе, она относится к играм на ловкость, таким, которые я люблю, когда у вас изначально все просто, но чем дальше вы, соответственно, идете, тем вам сложнее становится что-то сделать. Есть некоторые игры, которые строятся по другому принципу, но мне больше нравится такого. Вы не имеете права трогать кабель сам, только ваш обояд. Поэтому можете делать что угодно с этими штуками, но главное ни в коем случае не закручивать его вокруг палочки и не трогать его пальцами. Итак, мы поставим, например, вот так, а вторую я выбрал вот синенькой, вот сюда вот. Этот кубичек ушел вот сюда. Сюда они уходят как в соревновательном, так и в кооперативном режиме. В соревновательном они уходят для того, чтобы посмотреть, до какого уровня вы добрались просто, а в кооперативном, чтобы посмотреть, какие у вас достижения. Следующий игрок бросает кубики. У него выходит, соответственно, голубенький и черный, то есть ему нужно будет поставить в голубой район, и в тот, который я ему скажу, потому что это тот игрок, он тянет из мешка кубичек себе и достает себе розовый кубик. Это значит, вот эти вот палочки он будет ставить. Но там в мешке, кроме кубиков 3 цветов наших проводов, есть еще и черные кубики. Черные кубики говорят о том, что в кооперативном режиме игрок должен будет повесить котика куда-то на один из этих проводов, а соревновательным о том, что котиков будут вешать другие игроки, которых он выберет. Но вот в конце своего хода. Итак, следующий игрок должен поставить в голубую и в ту, которую я ему скажу. Я ему, например, сказал в зеленую. И тогда он поставит 2 вот эти палочки вот так вот. В целом палочки можно ставить и на другие палочки, но сейчас мы до этого доберемся. Следующий игрок бросает кубики, фиолетовая, голубая, и он ставит к нам белую палочку. Белую палочку поставил сюда. И вот он может, например, сделать спокойненько вот так вот прямо. Вот так вот. И вот так вот. В итоге у вас будет выставляться потихонечку все больше и больше, больше и больше вот это вот переплетение проводов и палочек. Следующий игрок бросает также, ему надо будет поставить на зеленый еще какую-то. Эти штучки все, конечно же, отправляются сюда. Ставит еще одного котика, надо будет повесить еще одну розовую штучку поставить. И мы, например, ставим их вот сюда, вот возьмем какую-нибудь покороче, например, не знаю, вот такую вот. И он ставит в зеленую и в любую. Но давайте мы поставим в оранжевую и в зеленую. И делать это будем вот таким вот образом. Вот так вот, вот так вот. И хитрым способом поставим вот сюда.
Вот. А потом нам еще нужно было повесить котика, и котика мы будем вешать куда-нибудь вот сюда, чтобы он просто не хватал другие провода и не касался земли. Игра забавная, играть можно даже с детьми, но не самого маленького возраста. Играть с ними, причем, будет интересно, потому что можно играть совместно, то есть вы не будете их обыгрывать из-за того, что у вас более ловкие и большие руки. Ну а когда они уже поднаторят, можно переходить к ним к соревновательному режиму и посмотреть, насколько они у вас, ребята, азартные. А так давайте посмотрим, что у меня получилось бы из этого острова, если бы я играл соло. Да, также есть режимы соло, есть режимы, когда у вас на каждом цвете не может быть более 2 столбиков. Есть режим, когда когда второй столбик ставится, на него выставляются такие птичьи гнезда, и значит, что, соответственно, высоту вы уже строить не можете. Режим в игре масса, выбирайте себе тот, который хотите поиграть. Но давайте посмотрим, насколько далеко получится зайти у меня лично. Фиолетовая, голубая, да? А кубик у нас будет белый. Поехали дальше. Красная, любая, а кубик будет бирюзовый. Так. Красная, фиолетовая. А кубик будет белый. Голубая, зеленая. А кубик... так. Во. Любая и фиолетовая. Белый. Не касается. 3-й уровень пройден. Зеленая и фиолетовая. Придется вешать котика. И розовый ставим. Зеленый и фиолетовый. Давайте попробуем рискнуть. Дотягивай. Все. На котике все и сломалось. Вот такая вот игрушка, веселая, забавная, очень неплохая игрушка на ловкость, с отличными компонентами. Так что, если вы любите игры на ловкости, тем более ваша коллекция, например, ничего подобного еще нету, то это очень будет неплохой вариант вам развлечься с вашей семьей. И это все на сегодня. С вами был Юра, вы смотрели Geek Media. Всем пока.